начала октября сменятся теплыми в середине месяца, прогнозируют синоптики. В ближайшие выходные дни 3-4 октября в большей части территории республики будут под влиянием активного циклона, при прохождении которого ожидается неустойчивый характер погоды. В северной половине Казахстана ожидается дождь. Тут логический центр прислал, блин. Ну, записали эту пшеничника вот и написали. Если вы не будете писать полную информацию, Я читаю. то там, блин. Так сразу, вот, когда Таньке сказали, что ну пошлите письмо, ну и скажите, что надо, чтобы было в этом письме. О, блядь, пиздец, вот козел, блядь. Что, человека сбили? Конечно, нафиг, блядь. Этот-то хоть работает, блядь, у меня, работает, Давай нафиг. выйди, подожди. О, блядь, съеба. Ну вот эта цирата, которая, она не видна в ней. Молодец. Кто это идет? Сейчас остановиться надо. Нам? А нам что? Так он это, чувак-то этот. Там есть правила, конечно, как получить эту скидку. Ох, ебать, тачка перевернулась. Ебануться, придурок, блядь, он справа полетел. То ли тормоза отказали, то ли что. Че, помочь ему? Сидите. Чё, блядь, ёбана в рот, блядь, а?
Вообще буду брать побольше накопиться. Нихуя. Ебануться. Блядь, как он? Дим, ты куда? Светофор. Больше всего вот бесят такие вот, стоят на светофоре, ты подъезжаешь, поворотник не включен, ну думаешь, Да. он прямо поедет. А он так в Хуяк последний момент. зажигается, и он в последний момент так, оп, регистратор заснял. Эх, бля. Срочно, оба. Сказать пусть. Второй. Срочно к академию, срочно дай к академию. Ирин, скорую вызови. К академии, к академии. Срочно. Срочно тяжелый, двое. А там эту машину, в автобус. Да, там двое, по-моему. Да, двое в машине. Есть какая смена, знаешь, может есть нагловатые, блядь, где-то может не долили, блядь, тоже бензин. Куда не долили? Ты полный бак под завязку А, я полный набирал. бак, У меня под там завязку. литров 10 было, блин. Ёп! Он сейчас ебал, Нехило. ебашился. А что же он так, блядь, куда он летел? А кого он сбил? Вот это Да слышно? вот он, блин, захерачил, вон он, блин. А, вот его. Вон, смотри, блин. А встречную не пропустил. Что творит, блин? Да не встречную, тут А выезжал, тут блин. выезжал, Что делаешь, придурок? вот пробовал. А я не понял, блин, что Я сразу увидел, блин. Тот на желтый проскакивал, а этот начал выезжать.
года вмещает 11 тысяч зрителей. Здесь проводились игры чемпионата мира 2012 года среди девушек в возрасте до 17 лет. На сегодняшний день национальные команды Азербайджана и России разместились на противоположных полюсах группы F европейского отборочного турнира. Подопечные итальянца Фабио Капелло возглавляют таблицу с 18 очками. Азербайджанская команда замыкает ее с 5 баллами в активе. Судьба Валерия Карпина решится. Вот и все. Умер человек, да? Ты куда? Что, помогать пойдем? Ты куда? С тобой идти? Сбил женщину.